Система теплоотвода для камина с телевизором. Уменьшение температуры поверхностного тепла с помощью новой системы теплоотвода. Теперь возможно разместить телевизор и другие теплочувствительные материалы над камином, не беспокоясь о их сохранности. Система также может эффективно переносить тепло по всему дому. Уникальная система передает конвективное тепло вверх по скрытым каналам и направляет его обратно в комнату, полностью обходя стены и поверхности вокруг камина. Наслаждайтесь спокойствием, что окружающие стены, произведения искусства, электроника и строительные материалы остаются прохладными и защищены. Система теплоотвода поднимает тепло естественным путем, используя силу тяжести, и нет необходимости использовать электричество или вентилятор. Повышенный выход тепла улучшает конвективный поток воздуха и обеспечивает циркуляцию воздуха обратно в помещение на более высокой точке выхода, уменьшая температуру стен и улучшая общую производительность.